Наша система правовая, она выросла родом из инквизиции, на самом деле. То есть, э э э кодекс вообще наш УПК, старый, по которому мы жили, это компиляция кодекса Наполеона УПК. А Наполеон, в свою очередь, взял этот кодекс из кодекса французской инквизиции, значит, э где пытки были разрешены, и более того, э даже были обязательны для того, чтобы там, э да ну, молод ведьмы все помнят эту книгу, значит, где расписано, что вот если женщина ведьма, ее надо пытать, и как определить, ведьма она или нет. И очень интересно, это только вот сейчас, то есть Европа, которая пытается нас учить там правам человека, она это переболела этим на протяжении там практически тысячелетия. Вот. И только сейчас стали всплывать новые факты. Например, я недавно читал История в Кюльне. Один э, историк, адвокат там, или юрист, я не помню, он поднял в архивах историю вот этих вот э, ну, женщин, которых казнили, типа ведьм. Что вы думаете? Оказалось, что многие из них были или на каких-то там, не знаю, рыцарей, то есть там э, дворян, лордов всяких. Ну, не лордов это, ну, э, богатьев, кто скажет. И они владели большими замками, много у них земли было. То есть по сути это был своего рода обычный рейдерский захват. То есть нужно было просто обвинить женщину, что она ведьма, ее казнили, там сжигали на костре, а все ее имущество переходило к католической церкви. Это продолжалось, ну не знаю, там 500 лет, по-моему, где-то приблизительно в Европе. И, и Украина мы произвели рецепцию этой правовой системы их и у нас там были другие, может быть, цели применения этого закона. Там просто таким образом устанавливалась власть в Украине, например. Но, в общем-то, законы были и порядки все те же. И поэтому, ну, очень... Странно ожидать то, что Европа болела этим 500 лет, а мы выздоровеем тут за 20 лет. То есть понятно, что здесь мышление надо менять у людей и самим меняться. То есть понимать, что это то, что происходит, это может коснуться там, тебя, твоих близких. И ни в коем случае это не, я скажу, не толеруваты. Вот. Мы сейчас, да, у нас там новые кодексы приняты УПК. Это все замечательно. На самом деле прогрессивный, хороший кодекс, но без независимого суда, независимого суда справедливого. Я считаю, что вот нет судов в Украине, да, объективных, справедливых, честных. Без прокуратуры, которая будет уважать себя и уважать других, без милиции такой профессиональной, порядочной. Какой закон им не напиши, работать не будет. Вот. Поэтому тут действительно надо менять правосознание.